Доброе утро! На календаре уже 15 ноября, сегодня вторник, и мы продолжаем вместе с вами, дорогие друзья, побеждать эту новую неделю, которая началась вчера. Сегодня вновь в студии Екатерина Винокурова, Павел Танин. Доброе утро! Это «Утро Якутии» на Якутия-24 и НВК Саха. Обязательно просыпайтесь вместе с нами, потому что в ближайшие 56 минут, если быть точными, мы для вас подготовили самую полезную, необходимую утреннюю информацию. Итак, что же нас ждет сегодня? На ресторанный бизнес коронавирус оказал, к сожалению, огромное влияние, и в условиях карантина предприятия общепита в прежнем режиме работать не смогли, из-за чего понесли огромные убытки. Как ресторанный бизнес пережил сложные времена, поговорим об этом с нашим гостем, который скоро уже появится в нашей студии. Мы уже не мыслим жизни без смартфонов, и вполне естественно, что со временем выработались определенные правила приличия при использовании мобильной техники. Сегодня мы поговорим как раз-таки о мобильном этикете. А в Новосибирском зоопарке появился новый питомец — якутский овчебычок. Узнаем, как проходит адаптация питомца в Новосибирском зоопарке, и поговорим с нашим гостем о программе расселения овцебыков в тундровой зоне Якутии. Поезд нового поколения «Балтиец» вышел в первый рейс в петербургском метро. На днях «Балтиец» перевез первых пассажиров по Кировско-Выборгской линии. Прокатимся все вместе в новом поезде, посмотрим, что же там новенького такого, чем он отличается от поездов, в принципе, старых. Ну а теперь по традиции давайте ознакомимся с тем, что произошло, пока мы все с вами тихо, мирно спали. Да, ну, во-первых, Первый кассационный суд разрешил требовать компенсацию за громкий лай соседских собак. Прецедентом стал спор двух жительниц Липецка. Одна из них держала на участке двух собак, алабая и дворнягу. Соседка пожаловалась, что те круглосуточно лают, превышая предельно допустимые санитарные уровни шума. Это подтверждалось показаниями свидетелей, видеозаписями, актом по результатам измерения звука. Она просила суд запретить соседке держать собак и взыскать компенсацию за моральный вред — 15 тысяч рублей. Суды отказали, так как законы не запрещают держать собак на земельном участке. Кассация согласилась с этим выводом, но указала, что компенсация истцам все же положена. Ну а первый кинофестиваль среди школьников «Киномания» состоялся в стенах Малой академии наук в Хангаласском районе. 70 школьников 8-11 классов со всей республики прошли образовательный интенсив от ведущих кинематографистов республики. По итогам они представили короткометражные фильмы, лучшие работы, сценаристы, режиссеры и актеры удостоены специальных призов. Надеемся, скоро эти имена станут громкими, и, возможно, даже и мы будем освещать и увидимся с этими талантливыми ребятами в нашей студии. Обязательно будем надеяться. 88 лет назад, к слову, в этот день, 15 ноября 1934 года, в СССР состоялась первая звуковая передача. Длилась она 25 минут и представляла собой эстрадный концерт. Знаменитый артист Москвин прочитал рассказ Чехова «Злоумышленник». Затем выступили певица и балетная пара. Это первая передача, и последовавшие вслед за ней выступления других знаменитых актеров имели огромный резонанс, вызвали чрезвычайно быстрый рост кадров телевизионных любителей и огромный интерес к новому виду связи. О других датах и событиях в нашей традиционной рубрике расскажем далее. На календаре 15 ноября. Сегодня отмечают Всероссийский день призывника, день создания подразделений по борьбе с организованной преступностью и день вторичной переработки. По народному календарю Акиндин и Пегасий. В этот день на Руси говорили: Акиндин разжигает авин, а Пегасий солнце гасит. Убывал световой день, следовательно, все работы, какие возможно, нужно было переносить в дом и выполнять их при свете лучины или свечи. Этот день в истории. В 1932 году в этот день в Казанском соборе в Ленинграде открылся Музей истории религии. В 1933 году, 15 ноября, в Москве началось регулярное движение троллейбусов. В 1934 году в СССР состоялась первая звуковая телепередача. Длилась она 25 минут и представляла собой эстрадный концерт. Так началось регулярное звуковое телевещание в России. В 1955 году в этот день состоялось торжественное открытие
Ленинградского метрополитена. В 1971 году, 15 ноября, фирма Intel выпустила свой первый микропроцессор, модель 4004. В 1996 году произошел террористический акт в городе Каспийске. В ночь с 15 на 16 ноября в дагестанском городе был взорван дом, в котором жили семьи российских пограничников. В результате теракта погибли 68 человек. В 2011 году, 15 ноября, на станции Нижний Бестях в Якутии уложено золотое звено железной дороги с участием президента страны. В этот день родились Александра Яблочкина, русская театральная актриса, педагог, народная артистка Советского Союза. Владимир Русанов, русский путешественник, полярный исследователь. Михаил Якушин, советский футболист, хоккеист, футбольный тренер. Игорь Стечкин, советский российский конструктор стрелкового оружия, инженер-оружейник. В 1941 году в Якутии в этот день родился Анатолий Гоголев, историк, этнолог и полиэтнограф. Именины сегодня у Константина. На ресторанный бизнес коронавирус оказал огромное влияние. В условиях карантина предприятия общепита в прежнем режиме работать не смогли, из-за чего понесли огромные убытки. Самая большая доля пострадавших предприятий приходится на сферу общественного питания. При этом рынок общественного питания упал почти на 75%. Как ресторанный бизнес пережил сложные времена и какова сейчас ситуация, мы поговорим с нашим гостем. Это Сергей Зудин, представитель организации Инкотрейд. Сергей, доброе утро. Всем здравствуйте, доброе утро. Очень приятно сегодня быть в студии. И просыпаться рано. Так рано. Действительно, бизнес коронавирус, вы упомянули эпидемию коронавируса, и на самом деле бизнес претерпел значительные испытания. Предприниматели имели значительные испытания, как мы уже теперь понимаем, как бы это ни звучало, возможно, нужное бизнесу. Увидели новые тенденции, которые появляются на рынке. Мы увидели точки роста. Мы, компания Инкотрейд, да, упомяну сразу, мы являемся поставщиком для ресторанов в сфере хорика, или, проще говоря, общественного питания. И постоянно занимаемся как раз-таки мониторингом новых тенденций, мониторингом новых рыночных открытий, скажем так, если можно так выразиться. Вот. И коронавирус показал устоявшихся несколько тенденций. Предприниматели взяли их на вооружение, такие как, например, доставка еды сильно выросла, ни для кого не секрет. И также мы сейчас наблюдаем, что тенденция, не связанная, наверное, с коронавирусом, а в принципе с современностью, в том, что идет такой задел на, скажем так, уменьшение процессов, так мы это называем, но если проще говоря, то это готовых блюд, которые мы покупаем в ритейл-магазинах, в кафе, сейчас в ресторанах, и у людей становится меньше времени, и это такая вполне нормальное явление, так скажем. Ну вот смотрите, 5 лет назад, еще в 2014 году, Россия ввела ответные санкции в отношении некоторых европейских стран, США, Канады, Австралии, Норвегии. Соответственно, все-таки оттуда какие-то продукты так или иначе поступали. Кто заменил поставщиков из этих стран? Как вообще с импортозамещением стоят дела сегодня? Хороший вопрос, потому что сейчас, анализируя, заглядывая в прошлое, мы понимаем отлично, что это эмбарго, как бы это опять-таки ни звучало, было полезно для России, потому что много поставщиков европейских, они либо локализовались, либо полностью ушли с рынка, но святое место пусто не бывает, как говорят в народе, и поэтому, конечно, на их место, на имеющийся спрос пришло и предложение. И российские поставщики не растерялись в это сложное время, производители, и вполне себе заместили очень многое из тех продуктов, из того сырья, которое было ввозимо. Ну, если так, в примеры углубляться, в частности, там, творожный сыр, которого не было практически в России, его заместили очень быстро, потому что вот суши, роллы, всевозможные кулинарные изделия, везде этот ингредиент содержится, и уйдя с рынка России, потребитель практически не ощутил переход, эту замену на отечественного поставщика. В
том числе, как мы сейчас также анализируем, это эмбарго очень сильно сказалось на производителях российских в аграрном комплексе. Сейчас по курятине, я думаю, что не ошибусь, если назову там цифру 90%, это вся курятина уже отечественного производства. Норвегия была нам знакома по рыбе, да, больше лосось, семга. Прекрасно справились наши чилийские коллеги, назовем их так, с этим замещением. И рынок не остался без красной рыбы. Вот примерно так. Мгм. Сергей, ну близится Новый год, да? Что бы вы посоветовали, какими продуктами необходимо было бы запастись сейчас и какие, да, можно из них заменить такие самые популярные? Да, про Новый новогодние? год скажу. Мгм. Как раз-таки мы занимаемся и вот с маркетологом прорабатывали этот вопрос. Близится год черного водяного кролика. Это редкий год по китайскому календарю, он там раз в 60 лет. И на столе будут популярна рыба, как раз таки наша тематика. Будет популярна рыба. Главным блюдом рекомендуют сделать либо курицу, либо свинину. Ну, а что одевать и как украшать дом, я думаю, все посмотрят в интернете и прекрасно найдут. Если позволите, у меня пару слов, пользуясь эфиром, Мгм. есть. Хотел бы их сказать. Нам действительно вот в это время не приходится совсем просто. И мы, скажем так, столкнулись с большими сложностями ввиду увеличения трафика на восток. И в наш регион усложнилась логистика. Поэтому предпринимателю, и мы в том числе, компания Инкотрейд, сейчас имеем такое бурное развитие. Развиваться на собственные деньги — это всегда немного сложно, долго. И тут на помощь нам приходят наши партнеры Алмаз-Аргентбанк. Им спасибо. Спасибо Министерству предпринимательства за то, что нас, скажем, оперативно реагируют на наши потребности. Потому что когда мы столкнулись в марте, это было очень быстро, оперативно создали штаб, мы постоянно совещались, мы почувствовали важность потому что угрозы, да, как бы такие нависли, и все были маленько в таком подвешенном Ошарашены. состоянии, да. Поэтому спасибо им за такую оперативность, за то, что они вот всех в струю поставили, и Минпред, и фонд поддержки предпринимательства за оперативность и вот такую поддержку, действительную поддержку бизнеса сейчас без пафоса. Мгм. Ну а мы, в свою очередь, Сергей, вас поблагодарим за эту беседу интересную очень. Ну, будем надеяться, что как бы как уже сегодня в беседе было сказано, нет худа без добра, у нас только все лучше от этого всего будет, тем более, что импортозамещение вашими примерами Спасибо. действительно работает. Ну а мы Спасибо ненадолго прервемся. Доброе утро, вы смотрите новости. На более чем 9% вырос валовый региональный продукт в Якутии. По росту ВРП Якутия заняла лидирующую позицию на Дальнем Востоке. По прогнозу Минэкономики Республики до конца года рост экономики сохранится и составит 108,1%. Таким образом, Якутия заняла лидирующую позицию на Дальнем Востоке по росту валового регионального продукта. Ранее глава республики Айсен Николаев отметил, что с 2018 года ВРП в регионе вырос с 1 до 1,8 триллиона рублей. Валовый региональный продукт – это показатель, характеризующий уровень экономического развития региона. Для его расчета используются данные по производству товаров и услуг, а также сведения по промежуточному потреблению. В России увеличат пенсии ухаживающим за родственниками пенсионерам. Пенсионеры, которые ухаживают за родственниками, с декабря текущего года смогут оформить себе прибавку к пенсии в размере 2400 рублей. Для получения так называемой компенсационной выплаты до конца ноября надо подать заявление на нее в Пенсионный фонд России. Важно, что прибавку могут назначить независимо от статуса трудоустроенности человека. Работающие пенсионеры тоже могут получить доплату, но в их случае она не будет индексироваться с годами. Для этого пенсионер должен ухаживать за родственником с инвалидностью. С
Список субсидируемых авиамаршрутов на следующий год утвердили в России. Летать по доступным ценам пассажиры смогут по 308 направлениям. На 2023 год из федерального бюджета выделено 9 миллиардов рублей. По части маршрутов дополнительные субсидии предоставляют регионы. В результате стоимость субсидируемого билета может снижаться в 2 раза по сравнению с обычным. Отмечается, что всего пассажирам будет доступно 4 миллиона билетов. Также действует дополнительная программа субсидирования, на которую выделено 100 миллиардов рублей. Субсидии привязаны к числу пассажиров. Авиакомпании заинтересованы перевести больше людей. В Якутске для семей участников специальной военной операции заготовили лед на зиму. Работники администрации села Пригородный совместно с представителями Минфина республики заготовили и доставили лед 3 семьям мобилизованных на спецоперацию горожан. По словам руководителя администрации Пригородного Ивана Негнюрова, каждой семье заготовлено и доставлено по 3-4 кубометра льда. Администрация села благодарит за помощь первого замминистра финансов Якутии Ивана Алексеева. Благодаря федеральным программам «Тысяча дворов на Дальнем Востоке» и комфортная городская среда в селе Апаны Намского улуса благоустроили озеро Мавра. Местное население активно участвовало в реализации проекта. Раньше озеро было любимым местом для сельчан. Хаты-Нарынский наслег состоит из 3 населенных пунктов – Апаны, Графский берег и Кызыл-Сыр. Село Апаны является центром наслега. Сейчас по проекту реализована круглогодичная площадка для отдыха. Появились современные воркаут-площадки, роллер-дром, мост, обустроили тротуарные дорожки и освещение. Летом на территории озера можно заниматься спортом. Будет работать лодочная станция. А в зимнее время планируют поставить новогоднюю елку и устраивать различные мероприятия. Нужно отметить активность администрации района Намского. Юрий Николаевич Слепцов лично, как глава района, очень большое внимание уделяет вообще сфере благоустройства. В этом году у нас 4 крупных объекта благоустройства именно в Намском улусе. Вот. Ну и администрация села, Иван Дмитриевич Наговицын, как глава, его советник Владимир Юрьевич Соловьев, очень много усилий приложили. Они собирали людей, спрашивали их мнение, что люди хотят. Потому что в проекте самое первое – это сделать так, чтобы люди потом пользовались. Спасибо коллегам, а мы продолжаем. Напомним, сегодня 15 ноября, и думаю, что наши телезрители заждались Узнать, что же там за окном. за окном творится. Итак, сегодня, по данным Гидромедцентра, в центральных районах в 6 часов утра температура воздуха составила 34-42 градуса. В заречной группе от 23 до 38 градусов мороза, в южных 31-32, в Вилюйской группе 35-40, в Нижнеленских 37-38, в западных 31-34. В Колымы-Дигирской группе 30-41, в Янских 36 и 40 градусов. На северо-западе от 21 до 32 градусов мороза. В 6 часов утра температура воздуха в Якутске составила минус 35 градусов, атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба, ветер южный 2 метра в секунду. Сегодня днем ожидается без осадков, ветер западный до 2-5 метров в секунду. Температура воздуха днем составит 30-32 градуса мороза. Что ж, свежо, но Ну, дальше так. больше, только ноябрь, впереди Так. еще декабрь, январь. Так незаметно похолодало резко, да? Да, но будем откровенны, октябрь был достаточно теплым, поэтому обижаться на погоду не стоит. Она нам подарила максимально тепла этой осенью. Да, поэтому можно считать, на месяц зима у нас все-таки сократилась. Мы в долгу у зимы на месяц целый. Ну а мы продолжим тенденцию наших коллег с информационной службы. Поговорим, расскажем еще немножко новостей. Президент Владимир Путин поручил демобилизовать студентов из Донецкой и Луганской народных республик, которых ранее призвали на военную службу. Речь идет о студентах, мобилизованных до вхождения республик в состав России. Теперь демобилизованных студентов направят домой, они продолжат обучение. Напомним, в стране с 21 сентября проходила частичная мобилизация, в рамках которой в армию призвали более 300 тысяч человек. Прежде всего тех, кто прошел службу в армии, имеет опыт и военно-учетную специальность. Студентам, учащимся очно и очно-заочно, в соответствии с указом президента предоставляется отсрочка.
Ну а тем временем Минфин России разрабатывает законопроект о предоставлении отсрочки по арендным платежам за недвижимость и оборудование для призванных бизнесменов. Закон планируют принять до конца этого года. В пресс-службе ведомства сообщили, что мобилизованным предпринимателям предоставят право на отсрочку по уплате арендных платежей. Министерство финансов сотрудничает с заинтересованными министерствами по подготовке законопроекта. Данная мера коснется индивидуальных предпринимателей и самозанятых, а также распространится на компании малого и среднего бизнеса и любую организацию, чей руководитель был призван на военную службу. Ну а воспитание патриотов начинается с детских лет. Сегодня, отмечая Всероссийский день призывника, расскажем о якутской кадетской школе-интернате, где патриотическому воспитанию уделяется особое внимание. Артем – ученик 10 класса якутской кадетской школы. Учится здесь уже 4-й год подряд. Пришел потому, что захотел продолжить семейную династию. Мой отец – майор полиции, а мать – старший прапорщик, работает в МВД. День у Артема расписан буквально по часам. После занятий по физкультуре сразу торопится на урок ОБЖ. И здесь они не только получают знания, но и применяют их на практике. Помимо учебного процесса мы занимаемся профильной подготовкой, а также научно-проектной работой. Эта школа сделала меня ответственным и самостоятельным, а также дала знания устава и чувство патриотизма. Для усиления патриотического воспитания в школе-интернате с этого года увеличили часы по таким предметам, как урок военно-прикладной физкультуры, урок ОВД и урок ОБЖ. Сколько вообще в неделю, сколько часов именно практически заточено? Начиная с понедельника до пятницы, до субботы начинаются эти уроки. И я применяю наш отечественный вид спорта – самбо, боевой самбо, потому что она универсальная. Там есть почти все, броски, техники удушающие и болевые. По системе дополнительного образования каждый офицер-воспитатель занимается своим взводом, классом. Проводятся, как я ранее сказал, занятия по строевой подготовке, огневой подготовке и тактической подготовке. В целом у нас в коллективе всегда поддерживается дух патриотизма. Помимо этого, начиная с прошлого года, здесь на базе кадетской школы работает учебно-методический центр «Авангард», благодаря которому идет углубленное обучение детей по военно-патриотическому воспитанию. 2019 года по приказу Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия на базе кадетской школы создан ресурсный центр по военно-патриотическому воспитанию детей и молодежи в Республике Саха-Якутия. То есть Якутская кадетская школа-интернат является уполномоченным органом по патриотическому, военно-патриотическому воспитанию в нашей республике. Сегодня в кадетской школе обучается 140 детей из разных точек Якутии, и почти каждый из них в будущем хочет связать свою жизнь с военной профессией, чтобы защищать свою родину. Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Якутск. А поезд нового поколения «Балтиец» вышел в первый рейс в петербургском метро. На днях «Балтиец» перевез первых пассажиров по Кировско-Выборгской линии. Состав прибыл в Санкт-Петербург в сентябре в рамках масштабной программы по замене подвижного состава метрополитена. По информации администрации города, поезд полностью отвечает требованиям умного транспорта. В нем есть все необходимое для комфортного и безопасного путешествия. Широкие двери, удобные сиденья, места для маломобильных групп населения, системы информирования, шумоизоляции, вентиляция и обеззараживания воздуха. На кадрах, которые мы сейчас видим, можно узрить вагоны поезда и обновленную кабину машиниста. Петербуржцы уже включили появление «Балтийца» в число значимых событий недели. Нынешний заказ на поставку 950 вагонов «Балтиец» крупнейший за всю историю петербургского метрополитена. Я думаю, что рядовому пользователю метрополитена самое главное, чтобы была связь под землей
Ну, как правило, в некоторых вагонах в больших городах уже установлены точки для беспроводного интернета, для Wi-Fi. И это неспроста, потому что мы уже не мыслим в своей жизни без мобильных телефонов, без смартфонов. За какие-то десятилетия это устройство вошло в нашу жизнь. Ну и не мудрено, что вместе с этим, конечно же, появились какие-то нормы, скажем так, мобильного этикета. Давайте о них поговорим. Сейчас мы не выпускаем телефон из поля зрения, он с нами в прямом смысле всегда. Даже когда мы приходим в ресторан, сразу же кладем его перед собой на случай, если кто-то напишет или позвонит. Однако это противоречит правилам этикета. Во-первых, это неуважение к собеседнику, а во-вторых, он просто отвлекает ваше внимание от еды и разговора. Ни в коем случае не стоит говорить фразу в стиле «извините, я в туалет». Никому не интересно, куда вы идете. Если вам нужно выйти, позвонить или воспользоваться уборной, то правильнее всего будет сказать «извините, я выйду и вернусь через минуту». Вилку в левую руку, нож в правую. Главный постулат ресторанного этикета. А какие знаки можно подать официанту с помощью столовых приборов? Скрещенные на тарелке нож и вилка не говорят о законченной трапезе. Наоборот, это сигнал для официанта, что вы еще в процессе. А вот параллельно сложенные приборы – знак, что вы готовы приступить к следующему блюду. Мало кто задумывается над тем, что чаевничать, оставляя чайный пакетик в чашке, явный признак невежества и бескультурья. Ровно как и повторно заваривать чай из использованного пакетика. Так что же делать с этим атрибутом чаепития, когда настанет время вынимать его из чашки? Выкладывать сей предмет на скатерть или просто на стол ни в коем случае нельзя. Для чайного пакетика мы используем отдельное блюдце, креманку или пиалу. Фразеологизмы в русском языке в нашей повседневной речи употребляются сплошь и рядом. Порой мы, бывает, даже не замечаем, что произносим эти устойчивые выражения, насколько они привычны и удобны. Можно произнести целую тираду, что-нибудь вроде «желаю тебе удачно сдать экзамен», пусть тебе попадутся понятные и нетрудные вопросы, а можно все очень коротко Упростить спросить. ни пуха, ни пера, к примеру, и всем все станет ясно и понятно. Кстати, наша рубрика «Говорим правильно» всегда расскажет только самое интересное об особенностях русского языка. Доброе утро, дорогие телезрители! Значение некоторых фразеологизмов русского языка мы просто-напросто запоминаем, потому что в их составе нет слов, которые бы отсылали, намекали на их значение. Например, когда мы собираемся охарактеризовать человека, который чему-то основательно научился, поднаторел, мы с вами говорим «собаку съел». И не зная происхождения этого фразеологизма, нам не очень понятно, при чем здесь собака и почему ее надо съесть, чтобы чему-то научиться. Кроме того, наверное, не все знают, что у этого выражения есть продолжение. «Собаку съел, да хвостиком подавился». Кроме того, что надо знать происхождение фразеологизма, надо немножко знать и историю нашей страны. Например, для знания значения фразеологизма «мыши кота погребают» надо вспомнить события, относящиеся к эпохе Петра I. После смерти Петра I появилась лубочная картинка, на которой был изображен огромный черный мертвый кот, который был очень плотно привязан к дровням. И позади этого мертвого кота шла веселая процессия, весьма разношерстная – мыши и крысы. А подписи под этими картинками были примерно об одном и том же, о том, что эта процессия, она на самом деле лицемерная. То есть на самом деле мыши и крысы лишь фактически, но не по-настоящему скорбят о смерти своего обидчика, кота. Конечно, это событие произошло им давным-давно, но значение фразеологизма сохранилось. Когда мы говорим о лицемерах, о ханжах, которые неискренне скорбят о потере близких, мы с вами можем сказать «мыши кота погребают». Давайте говорить правильно. Всего доброго!
Ну, а помимо того, что мы каждую неделю рассказываем о тонкостях и интересностях русского языка, в нашей программе появилась и новая рубрика «Устами младенца». Называется сегодня ученики одной из школ. Да, Расскажут. школы номер 17, 17. 2 А класса. Кстати, вот очень важно, да, с малых лет Очень важно, что воспитывать 2 А класс. в детях, чтобы они уже с малых лет говорили правильно и умели выступать на публике, что и стараются делать герои нашей новой рубрики. Я хочу стать инженером. Потому что без этой работы, хотя она сегодня не такая модная, но очень полезная. Моя будущая профессия – это ветеринар, потому что я люблю очень сильно животных и хочу им помогать. Я в будущем хочу стать программистом и создавать игры. Буду создавать платные и бесплатные. Но у меня будут больше бесплатных игр, чем платных. Я хочу стать доктором, потому что я думаю, что это самая хорошая профессия, чтобы всех лечить, и чтобы все выздоравливали и стали здоровыми и хорошими людьми. Моя будущая профессия – это футболист, потому что я занимаюсь футболом, а мой папа занимался боксом. Так что я хочу стать тоже спортсменом. Из-за этого я теперь хочу стать футболистом. А чем занимается инженер? Не строительством. Он сначала инженер придумывает, потом проектирует и потом тестит. А где надо учиться на доктора? Где все будущие докторы учатся. Когда я вижу котенка бездомного, мне его жалко так. Я хочу взять его домой, но мама разрешает его только кормом кормить. Но для этого, чтобы стать ветеринаром, нужно проходить школу и быть уже в универе, и стать взрослым, и получить работу. Надо уметь пользоваться техникой, надо еще пройти немного обучения, дабы образование было к технике хорошо. И потом хорошо там думать, что ты хочешь сделать. Они какими должны быть, хорошие футболисты? Ловкими, быстрыми, худыми. Я хочу создать то лекарство, которое всех вылечит. Уже люди во все играли, Counter-Strike и Майнкрафт. Это им уже надоело. Ну, может, кому-то еще нравится. Я хочу создавать новый контент и геймплей. Чтобы это сделать, надо учиться и работать хорошо, чтобы людям было очень хорошо, и они выздоравливали. Мне мама не разрешает заводить животных, потому что у нее аллергия на них. Я могу только завести хомяка, либо кролика, а я мечтаю о котенке белом, кудрявом, потому что они милые, и его лечить. А ты как ты думаешь, ты хорошо играешь в футбол? Не знаю. А кто знает? Никто. Мой характер. Паш, а кем ты мечтал стать в детстве? Ну, на самом деле, я до сих пор размышляю над тем, кем я стану, когда вырасту. Но вариантов было... Ну и так кем же? Ну вот мне понравилась очень идея молодого человека заниматься геймплеем, стать, я так понимаю, геймдизайнером он хочет быть и создавать игры. Это, кстати, классная история. Вот. Но есть и обратная сторона медали у этой истории, потому что, к примеру, есть же тестеры игр, люди, которые тестируют игры. Они, наверное, потом просто играть в игры уже не могут. Это какая-то профдеформация не та, с которой я готов смириться. В любом случае, наши юные ораторы большие молодцы. И мы очень рады, что такая рубрика у нас появилась в нашей программе. Ждем от них новых мыслей.
на следующей Да, неделе. размышления на разные темы. Да. Ну а мы продолжим. В Якутии вновь объявлен популярный конкурс красоты среди буренок. Этот конкурс проводится по инициативе Дома народного творчества «Артык» имени Бродникова, Телейского наследия Чурапчинского улуса. Вот уже второй год проводится. Организаторы отмечают, что к участию допускаются рогатые красавицы со всей республики. А лучшей буренке или бычку достается 40-литровый бидон. Прошлогодний конкурс красивых рогатых вызвал бурный интерес у якутян. Они активно постили в мессенджерах фото буренок в разных образах, и даже были такие, кто с макияжем. В прошлый раз победителями конкурса стали быки-близнецы Отой и Тотой из села Баяга Татинского улуса. В Новосибирском зоопарке месяц назад появился новый питомец овцебычок. Экзотический обитатель тундровой зоны родился весной этого года на территории парка Орто-Дойду и является одним из потомков расселенных в прошлом веке животных. Как проходит адаптация якутского овцебычонка в Новосибирском зоопарке и как назвали малыша в материале Ирины Григорьевой. Овцебычонок из якутского зоопарка Орто-Дойду в этом году сменил прописку. Республиканский зоопарк передал Новосибирскому зоопарку своим коллегам детеныша овцебыка, родившегося весной этого года. Ветки, веники и сено. Вот такой ежедневный утренний рацион у якутского овцебычонка, который уже месяц находится в Новосибирском зоопарке. Александр Филиппов каждый день приносит ему вкусные корма и следит за его повадками. Пока малыш проходит адаптацию и присматривается к новому дому. Пока что он приглядывается к нам, исследует вольеру. Все равно период еще прошел не такой длительный. То есть, кстати, как теленок мекает. То есть необычно взрослые, они как-то больше рычат. То есть звук больше на рычание похож. А у теленка, то есть с коровьим детенышем похожая вокализация. Овцебык прилетел в Новосибирск в конце сентября. После досмотра специалистами Россельхознадзора и оформления ветеринарных документов его привезли в этот зоопарк. Овцебычонок сменил прописку благодаря совместной работе с республиканским зоопарком Орто-Дойду. В свою очередь, якутский зоопарк получил 2-летних глухарей, а также самку полярного волка. Так как это, как говорится, зоопарковское животное, рожденное в зоопарке, он достаточно быстро прошел адаптацию. Привезли его самолетом, для него была сделана транспортная клетка специально по размерам, подходящим для него. Новосибирский зоопарк имени Ростислава Шила – один из крупнейших зоопарков России. Уникальный зоопарк площадью 64 гектара расположен в центре города, который окружен со всех сторон сосновым лесом. В нем содержится около 11 тысяч особей, 770 видов. Зоопарк специализируется разведением кошачьих и куньих, поэтому здесь одна из лучших коллекций в мире. И даже есть редкие экспонаты, например, вот этот муравьед, который прилетел из Бельгии. Якутский овцебык – ценный экземпляр, ведь само его происхождение – это результат многолетней программы по расселению овцебыков по тундровой зоне Якутии. 190 отловленных животных расселили в Булунском, Анабарском, Лаиховском и Нижнеколымских районах. Ежегодно численность и ареал животных увеличивается. Теперь он появился и в центре Сибири. Парк участвует во многих международных программах. Это практически 110 международных программ по сохранению редких видов животных. Всего у нас около 980 видов животных в коллекции. Это практически уже более 11 тысяч особей. Жители Сибири смогут увидеть здесь более 350 видов животных, занесенных в Международную Красную книгу. Поэтому здесь всегда многолюдно. Хотели летом приехать, но не получилось. Вообще интересно, да, вам это животное? Ну да. Вот сейчас, пока за кадром были, спрашивал у вас, как он до каких размеров вырастает, а так интересное животное. Татьяна Евгеньевна признается, в зоопарке с 1987 года. Работала юнатом, затем на секторе кошачьих, а после ветеринарным врачом. Любимцы Татьяны Евгеньевны – дикие кошки. Но к каждому питомцу в зоопарке сотрудники относятся с любовью. И имя овцебычонка из Якутии выбирали всем миром. И даже устроили конкурс. На самом деле, когда он к нам приехал, сразу же были такие вопросы у телевидения, как назвали. И долго он ходил без имени, потому что к нему присматривались, что за зверь. Вот. И сейчас у него уже есть имя, его назвали Пугачев. Да. Почему Пугачев? Потому что вы видели, он умеет пугать.
Скоро Пугачев переедет уже в свой вольер, который уже готовят ему сотрудники. В будущем зоопарк надеется найти для Пугачева невесту, которая подарит зоопарку маленьких овцебычат. На память о Якутии Пугачеву мы подарили якутский колокольчик, который будет напоминать ему о своей далекой и холодной Якутии. Ирина Григорьева, Артем Алексеев, Новосибирск. Это вообще про историю, так сказать, пополнения заново, скажем так, популяции ФЦБК. Поговорим с нашим гостем, главный специалист управления биологических ресурсов Андрей Леонидович Попов. Андрей Леонидович, доброе утро. Доброе утро. Да. Ну вот, судя по сюжету, получается, ФЦБчонок наш очень даже неплохо адаптацию проходит. Ну, в принципе, рожден он в зоопарке, ему, как было уже сказано. И выглядит очень упитанненьким. Кормят хорошо, значит. Вот. Ну, вообще в этом зоопарке еще есть 3 бизона, насколько мы знаем, тоже из Якутии. Это вообще не единственный пример сотрудничества управления биологических ресурсов с другими зоопарками российскими. Вот расскажите о сотрудничестве с регионами России. Да, вот у нас, значит, межрегиональное сотрудничество, это значит, ну, вот, мы работали на Ямале, оттуда завезли партию овцебыков. Да? Затем мы отлавливали специально овцебыков, 2 года отлавливали для Магаданской области. Вот. И 2 партии по 25 животных. Довольно-таки большая партия. В общем, они нормально прижились в Магадане на острове Завьялово. Вот, и к нам обратился тоже Новосибирский зоопарк, чтобы получить от нас бизонов. Вот 3 молодых бизонов мы отправили им. Вот, ну и, конечно, дорога была автомобильная, поэтому трудно довольно-таки везти. Если овчебычонка перевезли самолетом, то их, значит, везли автотранспортом, да. Вот, ну, и еще мы планируем тоже, вот, ну, по просьбе как раз этого же зоопарка новосибирского, в следующий раз, когда у нас будет отлов овцебыков, мы отловим несколько животных именно для этого зоопарка. Потому что, ну, чтобы он был не один, там, единственный. Вот, кстати, да, я хотела узнать. Ему наверняка одиноко очень. Да, конечно, это стадное животное. Вот. И они любят, игривые такие, они любят играть. Вот. И могли бы, конечно, если бы так вот подойти по-другому, да, можно было бы сделать такую, ну, игровую площадку, может, с другими животными, с домашними животными, да, вот, телятами, например, там, да, или козлятами. Вот, они бы быстро привыкли, конечно. Овцебыки, вы сказали, очень такие быстро привыкают к людям, к человеческим рукам, схожи с козами. Ну, они, да, они ближе к козам. И вот, но они такие игривые, такие телята, очень, ну, такие, на них смотреть очень приятно, они такие мохнатенькие, да, но вот вы видели, да, забавные такие, да, глазки такие у них на выкате. Ну вот Якутия единственный регион, где начато восстановление, да, мамонтовой фауны. Расскажите об этом. Вот, ну, вначале, значит, это произошло в 1995 году, в конце был создан наш департамент биологических ресурсов указом президента, первого президента Михаила Николаева. Вот, ну и с подачи нашего первого министра тоже охраны природы Василия Алексеева. Кстати, ему в этом году, вот в ноябре, исполняется 80 лет. Ну, его с нами уже сейчас нет, вот, но мы все его хорошо помним. Все, и вот как раз вот с его поддержки начался наш департамент. И все наши работы вот проходили при большой поддержке вот, Василия Гавриловича. Ну и с самого начала уже мы были созданы в октябре, а в мае мы уже представили программу обогащения биоразнообразия республики. В общем, и она была утверждена указом опять первого президента. Вот, и одними из направлений это были завоз овцебыков, завоз бизонов. И вот в 1996 же году, сразу же уже в сентябре, мы начали работать и завезли с Таймыра 24 животных в Булунский район. Вот говоря про 96-й год, с этого времени началась работа по расселению овцебыков в республике. 26 лет за это время было произведено 11, по-моему, отловов выездов за животными на Таймыр, на Ямал, остров большой
Бегичев в Анабарском районе. Вообще, отлов животных, дорогостоящее ли это мероприятие, как все происходит? То есть есть какие-то особые моменты или, в принципе, вышел, поймал овцы, быка и его увез? Нет, конечно. Ну, они, дикие животные, они, конечно, защищают своих детенышей. Вот мы берем, отлавливаем молодняк. Взрослое животное, оно тяжело переносит вот этот отлов, потому что они очень впечатлительные, в общем, да, и погибают. Вот, а телята, они более такие быстро адаптируются, и потом, ну, легкие, легко с ними работать. И вот обычно с вертолета мы садимся как к стаду, выпускаем собаку или двух собак. Они начинают облаивать животных, животные становятся в круг, каре так называемый. И вот взрослые животные встают в круг, выставляют рога, там и самки с рогами, и самцы, а телята, они в середине находятся. И вот они стоят до последнего. Ну, вот как и с овцами, да? Да, и вот мы этими специальными препаратами отстреливаем телят. И вот все-таки взрослые животные, их не могут, очень трудно их отогнать от этих своих телят, от питомцев своих. Вот они так кругом стоят, и пока их потихонечку оттесняем. Вот, и забираете овцы. Забираем, да, телят. Вот. Потом, значит, их в специальные транспортировочные клетки и перевозим. Обычно мы, передержка животных осуществляется со Скалахи, Анабарского района. И вот завозим туда, там у нас свой вольер небольшой, и вот в вольере их передерживаем. И вот передержка длится там, около месяца, и они привыкают к человеку, и уже с рук берут корм там, и свободно можно их потрогать, почесать. Там дети интересуются, приезжают, смотрят тоже. Вот, в общем-то. Ну, а потом уже выпуск получается в дикую. Да, потом, значит, мы их завозим. Вначале мы их передерживали, да, вот первый выпуск в Булунском районе, мы их специально в вольере передержали, вот, несколько месяцев. После этого только выпустили. Вот, а последующие выпуски уже просто так, только отловили, сразу завозим и выпускаем. И вот что интересно, вот они необычные животные для наших волков, скажем, и они их вообще не трогали, потому что, непривычные. И потом овцы-быки, они вместо того, чтобы убегать, вот как, скажем, олень или лось от оленя, то есть от волка, они наоборот останавливаются, становятся в круг и защищаются. И у волка, видимо, происходит небольшой интеллектуальный диссонанс. А волк привык догонять именно убегающую добычу. Вот. Поэтому такие вот всякие, конечно, там случаи интересные происходят. А вообще в среднем по сколько особей завозится вот за один отлов-выезд? За один отлов, вот в последние годы мы старались отловить именно 25 животных. Это как раз такое количество помещается в салон самолета транспортного Ан-26. Вот. А побольше, значит, там уже и так. Ну и потом с биологической точки зрения наиболее такой оптимальный вариант 25. Андрей Леонидович, спасибо вам за участие в нашем эфире, спасибо за возможность узнать что-то новое и для нас. И пусть численность для нас и о нашем регионе, и о, собственно, тех, кто населяет, помимо Спасибо людей. и да, вам и большое. пусть численность овцебыков только растет, и пожелаем удачи нашему овцебычонку. Да, и хорошо было бы, конечно, еще добавить к нему друзей. Будем надеяться, что они появятся у него. Ну а прямо сейчас мы готовы передать слово нашим коллегам из информационной службы, которые расскажут о последних новостях. В эфире новости. Доброе утро. Уплата имущественных налогов оплачивают те граждане, у кого в праве собственности зарегистрированы объекты недвижимого имущества, земельные участки и транспортные средства. Более 385 тысяч налоговых уведомлений отправлено, из них 50% направлены в личные кабинеты физических лиц. Остальное через Почту России. Те граждане, которые еще не получили налоговые уведомления, должны получить в своих почтовых отделениях. Если не получили, то могут обратиться в налоговый орган либо в отделение
управления МФЦ. Введены дополнительные льготы для ветеранов боевых действий в отношении одного вида транспортного средства. Есть льготы и для малочисленных народов Севера, также в отношении одного вида транспорта. Самый удобный способ для уплаты налогов – это прежде всего наши интернет-сервисы. В частности, это интернет-сервис «Личный кабинет налогоплательщика» для физического лица и мобильное приложение «Налоги ФЛ». То есть на главной странице отображается сама сумма, и уже далее можно перейти на онлайн-уплату налогов. Также можно произвести уплату через банковские терминалы с помощью QR-кодов и уникального идентификатора начисления, который у нас отображен в самом сводном налоговом уведомлении. Также можно оплатить через отделение почты. Главному научному сотруднику лаборатории Якутского научно-исследовательского института сельского хозяйства Михаилу Неустроеву присвоено почетное звание «Заслуженный изобретатель России». Его трудовая деятельность началась в 1976-м и тесно связана с наукой. А с 1995 года Михаил Неустроев известен как автор и разработчик вакцин. Его изобретение против мыта, сальмонеллезного аборта лошадей и препарат Саха Бактисубтил уже находятся в производстве. В общей сложности утверждено 42 патента на вакцины за авторством Неустроева. Как ангиноподобные заболевания с гнойным абсцессом, это и есть мыть лошадей. У людей пока пытается, вакцины еще не создали. А мы создали его уже давно, в 2000 году, первую вакцину. И сейчас мы его усовершенствовали и утвердили в 2021 году. Вот самое главное, почему не получалось, потому что надо выделить тот возбудитель, который обладает антигенностью, иммуногенностью. То есть надо выбрать тот штамм, который пригоден для изготовления вакцины. В Амге открыли комнаты музея потомков амгинских пашиных при Доме народного творчества имени Федота Потапова. Амга-Слобода – старинное село, основанное в середине 19 века русскими крестьянами-пашинами. Более 350 лет они занимались хлебопашеством и земледелием. К 370-летию Амги-Слободы потомками амгинских пашиных решено открыть комнату-музей при Доме народного творчества имени Федота Потапова, где размещены музейные экспонаты, рассказывающие богатую историю первых земледельцев. Идея создания комнаты-музея принадлежит коллективу Дома народного творчества и ансамбля «Родные просторы» при активной финансовой поддержке администрации амгинского наследия. Все экспонаты приняты в дар от потомков хлеборобов и пашиных. Очень тяжело это с экспонатами. У них ничего не сохранилось. Но теперь мы будем делать такой упор, что именно потомков амгинских пашиных, современных. Дальше будет у нас. Какие увлечения у наших потомков есть. Думаю, тоже будет интересно. На этом все. Хорошего дня. Россияне рассказали, какие книги чаще всего перечитывают. Так, среди самых популярных книг у россиян стал роман Михаила Булгакова «Мастер и Маргарита», а среди зарубежных это серия книг о Гарри Поттере Джоан Роулинг. А далее познакомимся с книжной полкой. Доброе утро, дорогие телезрители! И сегодня я бы хотела вам посоветовать очередное произведение. Неожиданный конец, интересный поворот сюжета. Все это вы сможете найти в романе Александра Сергеевича Пушкина «Капитанская дочка». По сюжету парень-дворянин на службе влюбляется в девушку из небогатой семьи. Но оказывается, до этого ей уже делал предложение один из сослуживцев. Из-за этого развязывается переполох, в ходе которого главный герой получает ранение в плечо. Девушка долго ухаживала за ним, и в какой-то момент они признаются друг другу в любви. Узнав об этом, отец главного героя высказывает свое желание против их брака, ибо узнав о том, что его сын оказался на дуэли и получил ранение, его мать упала в обморок и находилась в тяжелом состоянии. На этом моменте герои были сломлены. И в такое тяжелое время пришла весть о том, что на крепость надвигается Пугачев. И
казалось, все. Уже героя взяли в плен, и уже конец романа. Но по какой-то причине его отпустили. И чуть позже позвали на переговоры. Парень не ожидал, что Пугачевым окажется уже так давно знакомый ему человек. Роман зацепил меня тем, что автор всегда ставит ситуацию неоднозначно. Кажется, вот и все, что же может произойти дальше. И те мелкие детали, на которые ты изначально не замечал внимания, играют важную роль в сюжете. Книгу очень советую. Вы точно не пожалеете того времени, что потратили на его прочтение. Ну что ж, вот таким нам запомнится это утро. Утро вторника, 15 ноября. Надеемся, что мы зарядили вас на предстоящий день. И пусть вот как оно началось, таким и будет весь оставшийся день. Таким же задорным, хорошим, веселым, с отличным настроением. Да, ну а если учитывать, что неделя только начинается, ну вчера понедельник, сегодня вторник, у вас еще есть время придумать, что же грандиозное на этой неделе вы хотите сделать, и останутся еще дни для того, чтобы это грандиозное обязательно реализовать, выполнить, и потом уже в пятницу вместе с вами мы вот так выдохнем, похвалим себя и отправимся на заслуженный отдых на выходные. Но это только в пятницу, а сегодня вторник. Да, и пусть он пройдет отлично. Увидимся завтра в 7 часов утра.